Моя жизнь легка, потому что я животное. Но и у меня есть и питомец тоже, животное. Но перед тем, как я его покажу, вы должны для меня сделать кое-что. Ответить на 3 вопроса. Пишите в комментариях, кто вы. Мне будет очень интересно. Напишите, поставлю на вас подписку. 2 вопрос. Если у вас есть собака, пишите лайк. А если у вас есть кошка, пишите подписку. А если у вас есть кто-то другой, ни кошка, ни собака есть, пишите просто колокольчик. Всем пока. Я вам забыл показать своего животного. Это собака.